Добрый день, дорогие друзья! В сегодняшнем ролике я вам расскажу о том, как регулировать степень прижатия щеток стеклоочистителя к лобовому стеклу автомобиля. Изначально заводом-изготовителем такой возможности не предусмотрено, но бывает, когда нужно ослабить прижим щеток к стеклу. Например, в предыдущем ролике я поставил на щетки резину с более высоким профилем, после чего получил вот такую вот проблему. Для того, чтобы исправить ситуацию, я сниму дворник, открутив гайку вот в этом месте. Гайка находится под декоративным колпачком, который легко снимается. Понемногу прошатывая лапку, снимаю дворник. Затем я беру новую и старую резину и сравниваю высоту их профиля. И вижу, что высота профиля новой резины намного больше, чем высота профиля старой резины. А значит, прижим щетки к стеклу нужно ослабить. Штангелем я приблизительно прикину высоту профиля старой резины. Получилось где-то около 1 сантиметра. И высоту профиля новой резины. Получилось аж 13 миллиметров. Итого разница примерно в 3 миллиметра. Сначала я подумал, что удастся поднять дворник подкладыванием вот такой вот шайбы. Но эффект оказался нулевой, поскольку шайба, которая должна подпирать дворник снизу, находится на манжете. И когда я надавил пальцем на шайбу, то манжета прогнулась. Шайба ушла вместе с ней вниз и больше не выполняла функции подпорки. После изучения конструкции дворника было решено увеличить зазор между щеткой стеклоочистителя и его держателем. Для этого я буду использовать всю ту же шайбу. Толщина шайбы должна быть примерно раза в 2 больше, чем разница высот профилей резины старой и новой. Сильно скрипит сочленение, я его потом смажу.
Для того, чтобы шайба не выпала, ее необходимо закрепить. Для этого я использую силиконовый герметик. У меня он белый, но думаю, что лучше будет использовать черный герметик. Когда будете использовать герметик, старайтесь не замазывать подвижные части пружины, а также фиксатора. После работы герметиком у вас должно получиться примерно следующее. На следующий день, когда герметик засохнет, я испытаю переделанные дворники. После установки дворников на место прижим значительно ослаб. Теперь дворники работают без рывков в нормальном штатном режиме. Вам понравилось видео? Не забывайте поставить лайк, а также подписывайтесь на мой канал. Пока!